Вітаю, друзі! З вами Роман Біземігрант і продовжуємо говорити про те, як розводять наших співвітчизників при працевлаштуванні за кордоном. У мене тут є один номер телефону. Зараз ми зателефонуємо до чоловіка і запитаємося, що він пропонує, які умови в нього, скільки він бере за свої послуги, які документи вирішує і тому подібне. <плес> Алло. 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 Слышно меня? Да, я вас слушаю. А, номер телефона. Вы звонили? Да, я звонил. Там по поводу работы, по поводу трудоустройства в Германии мне написал человек. Да-да. Вы где находитесь? Украине. Алло. Да, Алло. Алло. Слушаем вас, говорите. В Украине нахожусь я. Алло. У вас виза есть? Да, есть. Какая? Польская. Польская рабочая. У польской есть. Что да, есть у я польской я рабочей? Понимаю. Ну, не по категориям, понимаете, там D5, D7, D6. D5. Это наш 6 месяцев. Да. Ну, понял, Потому что есть свои водки, на 7 месяцев. Я хочу понять, это у, вас, у вас это был первый раз, да, получается? Нет, обычная D05 на 180 дней. Я понял, вы в области находитесь в регионе. Там, может быть, наш Лынская область, Луцк. А, в Луцке вы находитесь, да? Да. Там только в, рогу, в рогу, у нас только в Ровно Кто у вас в Ровно есть? Представитель или кто? Да, у нас есть агент. Нет. Угу. И поехал. Так, так не может я лучше я с ним попросил. связаться, а вы здесь... Вы сегодня... Нет, мы передать по офису. Вы должны или сегодня едете, или нет? Не услышал. Понимаете? Там тоже полный, полный автобус едет людей на работу. Поэтому мы можем должны связаться с ними. Если, если есть место, то, пожалуйста, вас агент заберет с собой. Вы мне можете номер отправите или как его? Вы мне скажите, вы можете уже готовы быть. Теперь дальше. Мы должны сначала понять. Я дежурный... Алло, вас плохо слышно. Вы меня слышите хорошо? Нет, я вас очень плохо слышу. Если у вас есть агент здесь в Ровно, не может лучше я ему позвоню на номер украинский? Не понял, еще раз. Говорю, если у вас здесь есть агент, может я ему позвоню на мобильный номер? Мы с агентом связываем вас тогда, когда вы поедете. Мы должны знать информацию. Потому что в бусе у нас набранный. Понимаете? это ужас какой-то, я вас вообще не слышу. Давайте, может, договоримся какое-то время, свяжемся с вами, потому что у меня здесь Wi-Fi, видать, у вас интернет. Специалист стройке, понимаете что-то? Я очень хороший специалист в ремонтах и в стройке, я в всем разбираюсь. Вы мне расскажите, какие условия у вас. Что вы можете делать? Я все могу делать, от штукатурки, кладки кирпича до декоративных штукатурок. Это не проблема. проблема. Не надо Вы назвали специалистом. Вы назвали специалистом. Да. Ну. Вы назвали специалистом. Да, я специалист. Ну, ну тогда, значит, смотрите, я вам сразу говорю. Есть на воскресенье, если у вас есть, кстати, Алло, алло, я Алло, У меня вышло. Ох и связок. Ну что, попробуем подзвонить еще раз. У меня Wi-Fi, в одну из мобильного звонит. тратимо пару гривень позвоним на мобильный не через Вайбер Только что с вами общались по вайберу. Вы мне скажите, вы готовы будете когда приехать? Да любое, в любое время готовы. Езжать. Вы можете по Блаблокару ехать, потому что автобус может быть перегружен, потому что он за людьми поехал те, которые ну, проплатили и которые едут, понимаете? А вы можете приехать по Блаблокару. Окей. Куда ехать? Какие условия? Какая работа? Что нужно делать? На. Ром. Алло? Да. Спрашиваю, куда а, ехать, какая, какие условия, какая. Условия? Значит, ехать, ехать надо вам в Берлин. Так. Берлин. Так. Да. Позвоните на этот номер. Вам мы вас встретим. Здесь есть агентство. Их тут тридцать человек. Любого отошлем. Директор отошлет. Кого? Кого отошлет, тот пойдет за вами и встретит вас. А, у вас агентство, хорошо. Но... Условия какие у вас? Значит, условия, если вы попадете в воскресенье. Ну, то есть до воскресенья вам надо попасть, потому что воскресенье выезд на работу. Понимаете? Выезд на работу. То есть там жилье предоставляется, это вам повезло. Обычно жилье платить, платить надо 250-300 евро. Угу. Никто вам не предоставляет. Здесь вам повезло, если вы успеете. Какая Значит, работа? Э, там три человека. Значит, там начиная от подсобных и заканчивая шпаклевка, ламинат и все остальное, там плитка. Что Это платят? Вы уже будете на месте. Ну, платят. Платят от 7,50, если вы специально, это, это разнорабочие. А все, что касается плитки, это там 10 евро чистыми, два высчета налога. Гипсокартон 10-12 тоже чистыми. И mm. тут уже решаете на месте с работодателем, он посмотрит, либо вас поставит по квадрату, либо поставит вас по часовой вы за свои услуги сколько берете? 200 евро. Там же ж написано в объявлении. Ну я не по объявлению, мне дали номер скинули просто. А, Все. ну если не дали, если не дали, я вам объясняю, по объявлению 200 евро. Угу. Понятно. А деньги когда? Когда вы завезете там на место? Когда мы вас сведем с работодателем, будете при работодателе рассчитаться. То есть не будет такого, чтобы вы там вам дали это самое и будем мы там унижаться. Вас забрали на работу, все, мы больше с вами как вот нашли. Там вы уже работаете со всеми, со своими украинцами, белорусами. Там люди просто кто год работает по воеводской визе, белорусы, украинцы, кто шесть месяцев. Угу. Это люди уезжают в те, которые вы едете на место, вместо них, которых виза заканчивается. Вакансии. Понятно. Поэтому вы... если вы если вы успеваете, значит вы приезжаете. Нет, это, это еще с учетом того, вы едете в приват. Приват это частнику. Это с учетом того, что вам вы не открываете разрешение. Если вам открывать разрешение, согласно закону, значит, в форме А1 командировочного листа договора контракта и налогового номера, вам еще 400 евро придется заплатить. Но вы идете в приват, к частнику. Там разрешение надо. это объект охраняемый, выкупленный. А кому нужно будет заплатить 400 евро, если с разрешением, чтобы официально? Если, значит, вы поляку в агентство платите. Поляк субподрядчик, который заключает договор немецко, -немецко польская компания. – А так вообще можно работать, да, если командировку оформляют? Пожалуйста, я же говорю, 400 евро доплатите, пожалуйста, работайте официально. Это ваша компания решает эти такие документы, да? Ну, мы вас, мы вас приводим в, в агентство польское, пожалуйста. Он вас оформляет по форме А1, субподрядчика. Но вы на другую, на другую стройку не сможете уйти. Кто вас оформил, субподрядчик, поляк, польская фирма, там вы работаете. Уйти вы уже не сможете. Это однозначно. Окей, понятно. Ну, хорошо, вы мне ответ ну... дайте. Вы одна вода. Вы мне скажите, вы будете к воскресенью? Да? Нет. Мы с вами просто, я как дежурный оператор старшей смены, я не могу, понимаете, рассусоливать. Уже ну, и... у нас на линии 15-20 человек, мы по всей СНГ даем объявления, а не только с Украины. Ну смотрите, я же как бы, приеду, если вы меня не встретите, что дальше. Вы не надо, тут, и, тут игр нет. Вы не встретите, встретите. Мы вам просто, я объясняю, когда мы договариваемся с человеком, то есть... Вы этот номер знаете, то есть вы приезжаете, если по, если Баблакару, если вы едете по Баблакару, это дешевле вам и надежнее. мы вам говорим, допустим, куда вам подъехать, и агент вас заберет. Если по Баблакару, он может не согласиться, скажет, он едет по... Скажите, куда, где он вас высаживает, на какой станции. Все. Окей. Хорошо, Девочка давайте... или мальчик с агентства будет за вами закреплен человек, который вас Заберет, который, если, если вы приедете в субботу, что он вас разместит где-то там в хостеле дешевом а. на один день, чтобы вас забрали в воскресенье. Все. А. То есть человек а. будет запланирован словами, за поэтому стоп, почему стоп, с вами стоп, ведем стоп. разговор. Слушайте, а мы если, ведем с вами. А если меня разместят в хостеле и что, нужно сразу деньги отдать? А вы же говорили, что с работодателем нужно? Нет, вас разместят в хостеле, Утром отдают работодателю, утром рассчитайтесь работодателем. А, понятно. Зачем у вас будут хостели? Я просто говорю, если вы приедете, если вы приедете в воскресенье, то вы сразу к работодателю рассчитаетесь. – Ну а как там обстановка, там спокойно все, полиция не гоняет. Безопасно. Кого должны гонять? Понял, что... Кого вы, должны гонять? Ну, это же работа, вы насчет не работы... Еще раз говорю, вы насчет работы. Мы не сделаем скачки, вы же не понимаете. Если человек вас забирает, значит он забирает... А именно работников СНГ к себе на приват-частный объект. Что такое приват-частный? Поясню по-русски, чтобы вы меня поняли. Я на русском с вами разговариваю. Могу на немецком. Приват-это частик, Это выкупленная территория, охраняемая, закрытая территория. Здесь нету проверок. А в других объектах, где работают украинцы, там проверки приходят. Понимаете? И их вылавливают. Сюда не прийти не может никто. Это его территория, его земля. Понятно. И вы работаете до того момента, пока у вас ну, не заканчивается виза, чтобы не нарушить закон. Все. Понятно. А по сколько часов в день работать? На территории, запомните раз и навсегда, на территории Евросоюза вы имеете право на своей шенгенской визе э, находиться 90 дней в любой стране Шенген. Ну, да, я То есть Италия, знаю. Франция, Португалия. Ну и все, какие проблемы? меня больше Отвечает, за. Отвечает. Я вам объяснил это лучший вариант здесь люди не бегают если человек уехал новую визу сделал опять 3. хорошо а как деньги выплачивают там раз в месяц два раза в месяц нет раз в неделю? нет каждые две недели в германии есть такая если вы работаете на государственном объекте каждый месяц если вы работаете в привате каждые две недели он снимает со своего счета деньги отдает в привате почему хорошо здесь нету задержек и нету здесь ну, не выплат. Я понял, в среднем 10%. Потому евро... что он вас заинтересован. Он вас заинтересован. Понимаете, человек. А тот человек вас не заинтересован. Понимаете? Вот и все. Окей, okay. скажите мне еще, 10 евро в среднем, а сколько часов работать в день? 10 часов. 10. Да, с Там... 7 утра начинайте, и вот посчитайте, где-то около 6-6 вечера где-то заканчивается. Окей, okay, понятно. Но, а... Кроме воскресенья, в воскресенье запрещено работать форма должна быть у вас с собой. Рабочая. Строительная. Да. Если по гипсокартону будете работать, значит шуруповер с собой брать. Mm. Два шпата, то есть шпат или две отвертки. То есть свой инструмент Никто, оттуда. никто вам, никто, никто вам, шуруповер не даст. Okay. Он копейки стоит, но каждому покупать тут просто, просто нет. Это ни в Польше, ни в Германии, нигде не выдают их. Вам могут строительную дрель дать, там большую, этот э, э, Дать там большой лазер, лазер там дорогой, или там по плитке, по мрамору, потому что 25 евро там стоит квадрат на А это большие инструменты выдают. А все, что касается дешевых маленьких, никто не выдает. Понятно. Ну а как вам там из ровно, говорите, выезжают люди? Можно с ними связаться? С кем? Ну, с Вы тем... связываетесь с дежурным оператором. А из вы связываетесь с дежурным оператором, понимаете? А из ровно кто выезжает, вы говорите? Из ровно выезжают здесь водители, которые по найму. Ага. А можно понимаете? номер? Можно номер телефона водителя? чтобы перестать? Кого? Я... Это, это решает дирекция, не я. Я обсуждаюсь это с дирекцией, понимаете? Вот поступил звонок, да, я с вами разговариваю. Потом я у руководства спрашиваю. Там набрано. Это я вам просто говорю, если там место будут, то вам перезвонит оператор. Я или еще кто-то. Или Георгий перезвонит, или Андрей перезвонит. Кто-то из 32. Если кто-то, вдруг кто-то не поехал. Просто те люди уже намечены на дату, понимаете? Ну давайте, я готов как бы ехать, но... число. Почему я спрашиваю? Потому что из Ровно машина уходит. Поэтому я и говорю, что... И вдруг мы могли бы уехать с ними. То есть меньше сэкономили бы деньги. Ну давайте, давайте я поеду с ними, только свяжите как-то меня. Вы с не ними, поняли, не от меня зависит, вы не, не можете понять. Здесь директор договаривается, и директор предоставляет транспорт. Так что Но мне нужно. вас забито, вас на, mm -hmm. вас на голову уже не посадят. Вы поймите, когда границу переезжаешь, если больше, э, как вам сказать, 8 человек в машине, в автобусе, если 9 посадишь, то штраф 100 злотых на границе. Окей. Так, так что мне ехать самому или ждать этих о, водителей? Вы, так я давай. же говорю, что я вот запрос дал. Ага. Вот я написал СМС ага. водителю. Еще ответ мне не пришел. Хорошо, ждем ответа. Тогда, да. Я не могу через голову прыгать, вы поймите. Я просто вам сказал. А я через голову не могу прыгать. Как я дам вам водителя номер? А дирекция. Ты сказал, если вдруг кто-то откажется, то пожалуйста, или а а что здесь такого? Это же номер водителя, просто водитель. Что здесь такого? И вы поймитесь. Я работаю в офисе, правильно? Нет. Я на зарплату. Я посмотрел дирекцию сказал. Директор, отошите смс, я все как, как работаю. А я не могу через голову прыгать, дать вам этот номер. Понимаете, не знаю, поедете вы, не поедете. Этот человек с людьми едет. Правильно? Лицензия Миленко, куда знать, кто, кто вы такой. Понимаете? Мы-то работаем здесь, в Германии. Хорошо. Я понял. Давайте я подумаю, если что. Поедете вот. вы не поедете. Поэтому я же говорю, вы можете по Баблакару ехать. Вы можете официально взять билет, скинуть на офис. Я вам объясняю, как, как путем каким. Возьмите, купите билет, скиньте нам на офис, сюда на, на вот Вайбер. На и тогда мы вам за, забронируем э, на вас уже как бы а. место и вакансию. А адрес у вашего офиса есть? Есть. Конштрасса 99. Окей. Okay. Турфирма называется, да, Фантази. Окей, okay. okay, давайте я подумаю и перезвоню вам. Видите, вы подумайте, поэтому что разговор вести. Я специалист, mm -hmm. я это… Mm -hmm. Потому что mm -hmm. через полчаса будет Григорий на, на, это, на оператор. Поэтому я же объясняю, кто с кем договаривается, операторы. У нас 32 человека в сутки. Окей, mm -hmm. okay, понятно. Но я тоже так быстро не могу принять решение. Хорошо, mm -hmm. спасибо. Вы принимайте, не, не принимайте, я, я вам просто пояснил. Понимаете? А может я поеду, а может не поеду. Вас никто ничего наперед не берет, как в Украине, ваших там. Это у вас в Украине за визу берут наперед, которая виза бесплатная. Угу. Ну, в принципе, у вас хороший вариант. Ну а что, вы же платили? Вы платили за визу? Или вам она бесплатно пришла, это приглашение? Нет, бесплатно, конечно. У меня товарищ. Бесплатно. У Видите, товарищ. А вы знаете, что вы в Польшу приедете, будете переделывать свое приглашение. Вы знаете, что она действительно будет, когда сейчас вы приедете на работу, даже если в Польше. Ну да, да, я это знаю. Я же У нет, нас я фирма же в просто тоже я. в Польше. У нас в Польше на улице Друга 12 тоже фирма находится. Понимаете, там наша компания. И также мы в ужонок уездим за людьми и переделываем ваши визы. Потому что она недействительная. И карты побыта, и карты это, если вы будете работать здесь по форме э, А1, то мы выдаем карту побыта на год, на два, на три. А что это за форма А1? Форма А1 это командировочный лист, на котором основании вы передвигаетесь либо в Германию, либо в Чехию, либо еще куда-то далее. Субподрядчик заключает поляк договор с фирмой строительной. А если полиция останавливает, что им показывать? Это, это командировочный лист? У вас командировочный лист есть на руках у вас договор, контракт на руках, у вас удостоверение строительной компании на руках. Забиваете в Google полицейский, и вы там фамилия ваша высвечивается в этой фирме. То есть вы налог платите. Почему с вас 400 берут, 200 евро за открытие налога и 200 евро за закрытие налога? Как у вас предпринимательство, 200 гривен платите за налог, еще не отработали, а за месяц заплатили. Доходчиво до вас, юридически. Не, ну вы так все задаете, я понимаю, я понимаю, что вы просто задаете вопросы и э, я не знаю, я вот, я лично как оператор, да, вот 7 лет на этой компании работаю. Я, я уверен в 100%. Вы просто информатор, понимаете, и все. Вы информатор, который человек, человек хочет поехать на работу, он звонит, три вопроса задает хотя вы приедете, не приедете, мы не знаем. И вы нам деньги не пересылали. Но если вы не приедете, 250 у нас сгорает. Так получается, вы нас уже, получается, подставляете, но не мы вас. А вы нам еще ничего не дали. Понимаете? Но вам надо подыскать. Вам просто предлагают, что в воскресенье есть вакансии горячие. Жилье предлагает работодатель. Все. Ну, у вас, а ваши к вам получается... вам, мы вам экономим ваши 300 евро. Если вы плохо у вас с образованием, то спросите у своих друзей. Мы вам экономим, чтобы вы 300 не выкидывали. Ну, скажите, пожалуйста, но к вам же вы. даже спасибо другой... этого не говорите. А получается, мы вас еще упрашивать должны. Понимаете, другой оператор, просто если там Андрей или кто, положит, давно уже трубку положил бы. Это я с вами еще разговариваю. Не, ну смотрите, я же к вам по мобильному звоню, у меня есть определенный интерес, я хочу к вам приехать. Я же. Тоже я не вам выбираю. объяснил, молодой человек, вам сэкономят 300 евро, если вы не допонимаете это, это нормального языка. Что вам еще надо? Вы платите только за вакансии, все. Но если вы прийти в воскресенье, не вопрос, вы сразу уедете. Если приедете в субботу, я вам еще раз говорю, компания к вам дышит самое... хотя в воскресенье хостелы все, вы можете через интернет себе сами заказать, не вопрос. Но к вам можно. Компания к... вам ищет самые дешевые. Вам можно обратиться что? В любой, к вам можно обратиться в любое другое время. Я приеду, например, не в воскресенье, а через неделю. Я к вам обращаюсь. Да хотите на... через неделю, обратите сами. Вы можете сами себе найти жилье по интернету. Вы можете сами себе забронировать хостел и обратитесь на работу. Не вопрос. Я же вам еще раз говорю. Если я... например... вами вам, мы вам объясняем, что никто ничего никого не навязывает. Хотите сами, найдите себе сами. Вопросов нет. Я спрашиваю, через неделю э, будет актуально предложение ваше? Можете вы помочь мне с работой, если я вы... приеду? Да, но там только будет, там будет, надо будет вам снимать жилье 250 и за вакансию заплатить, мы вам дадим работу. Я понял. Все, спасибо. То есть это не проблема? На завтра вот здесь работа? Да. Короче... Вот і розводіть. Ох, і розводять, повні. Говорить, слухати, не переслухати. Коротше, на таких вот разводил попадати, то 100% я можу сказати, що 100% розвод. Чувак сидить, розказує, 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 аби тільки, аби тільки ти приїхав і швидше. Сьогодні у нас четвер. Аби ти приїхав в суботу, аби ти приїхав в п'ятницю, тобто це потрібно вже виїжджати завтра, щоб до них приїхати, щоб в суботу приїхати до них на роботу. І вони быстренько-бистренько все оформлять, быстренько бистренько відправлять вас в хостел, чи до роботодателя якого-небудь, якого хто знає, що це буде реально роботодатель, аби ти тільки їм мастернув і всі Розвод Розводніший. Хто додивився до кінця цю е е скучну розмову, Тому респект.